<кười> <кười> Автомобиль 7 короче такое видео. Э, на, ну, поросенку, ну, на Бантик там вот 255 Волик, э, носился э, эксцентрик, ну, что, кстати, я вот, вот так вот рукой, подкачаешь ну только бензина хватает в торбиратель у ну, нас только машина и... произвежает так э, чтобы нам до... до него добраться ну чтобы не... ничего не мешало э, надо снять радиатор ну, вот здесь вот болт стоит радиатора болт, ну и соединение, ненетия, патрубки, вот этот, так, ну здесь, наверное, легче будет снять вот здесь вот. ну и, и и есть, если наслить это, это, ну то, то слить здесь э, выкручиваем ну, батчик. вот он на радиаторе она на блоке там вон, пробка но она что-то подозрительное она, наверное ее не будут трогать ну судя с, с, с радиатора ну а там так Короче, первое вот это. Откручиваем датчик. Ну, э, здесь э, о, ну, надо, э, ну, короче, аккуратно, чтобы э, из радиатора не выбирать. Откручиваем заглушку и сливаем тосол. ну, пробку лучше сначала не откручивать, ну, чтобы в этих хуйню слез Ну, а потом уже можно будет... Ну, можно, в принципе, даже ее и, не снимать. Так пускай потихоньку сбивает. Ну и после этого по трубке вот здесь вот откручиваем. Ну я думаю лучше будет здесь снять. ненять. Ну и, и надо э, подставить теперь э, под эту сторону. Ну бо э, от побежит то. то вот. Ну вот, пожалуйста, сделаю, ну и видно, что тосол здесь стоит. Так, ставим на эту сторону теперь. такие и откручиваем здесь потихоньку патрубок. По ну, и пускай тоже потихоньку это сбивает. Так, вот расшевелите его слегка. пускай э, ну, сбегает. Mm. <coughs> э, ну, тут уже, уже, сли... <coughs> ну, и чтобы было легче вытянуть радиатор, э, ну, сразу снимем э, этот самый, ну, вентилятор, короче, так будет э, удобнее вытаскивать, э, ну, здесь сбоку три болта, закручиваем их. Там вот ну, шайба вот такая должна, должна стоять. Ну и сымаем саму клетчатку. Ну, это летний вариант на шесть лопастей. Ну, дальше сымаем ремень и, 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 и шкив помпы.

Здесь решетки не было, ну и вот теперь нам ну, здесь удобно, после этого э, откручиваем гайку, ну, на этого самого дольнвала, ну, ну и э, снимаем шкив. ну и перед этим, конечно, надо, ну, здесь почистить вот эту вот грязь, ну, ну чтобы не нападала в двигатель. примерно вот так вот. Э, то самое, э, ну, рыжку почистим уже потом, как ее снимем. Э, и ну, сразу желательно выставить на метку двигатель. нетку. Ну э, вот так вот должен стоять, Ну вот этим задом смотреть вот на, на вот этот вот болт. Так и после этого нам надо снять бензонасос снять, так и, и клапанную крышку. Ну а э, ну хап, Открутить можно вот так вот. вот поставить ключ, ну и вот туда ну, вот такими резкими ну, ударами ключи Чипаем храповик. Вот так вот рукой здесь нет. Шкил. Шкил. После этого теперь э, откручиваем вот эту ну не алюминиевую вот здесь болт и, и на поддоне здесь тоже ну э, эти, там, э, три болта. Сразу на натяжители эпи ну вот тут один, вот он, колпачок так И ставим сюда монтировку, и вот монтировку сюда ставим, и, и нажимаем его до упора, ну и затягиваем его назад, чтобы, ну, короче, освободилась цепь у нас. Ну, и после этого мы снимаем крышку, ну и это самый и, ну, и без нас так вот их вот ну теперь снимаем крышку. ну сразу обращаю внимание нас нас станет, ну, в таком он состоит ее они так ну и тоже обращаю внимание ну наш тип чтобы ну вот здесь э, э, где сальник ходит но ну, не было короче в ну выработке большой если большая выработка то лучше его заменить так вот этот, ну наш поросенок надо э, растопорить, э, штопорную шайбу и открутить вот этот вот болт. Ну, э, вот так вот можно ну, между шестерней и, и звездочкой ну ставить монтировку ну и открутить э, открыть, вот это вот вот этот бомб. болт там еще должна быть вот такая большая шайба ну и снимаем саму звездочку ну э, э, эта звездочка э, ну, ставится без меток, без ничего ну, чтобы попало вот, э, ну, на вот этот, тот вот, этот, этот, самый, э, ну, штифт, чтобы попало вот сюда вот. И все, а там, ну, не, э, не, не так, не надо ничего. ну, теперь э, от, откручиваем пластину, вот, э, ну, чтобы поросенок держит. Э, и надо снять Бензонасос еще. Снял бензонасос, вот, вытащил вот эту вот штуку. Ну, вот это шток, что толкает бензонасос. Ну, теперь снял вот эту вот пластину. Вот здесь тоже обращаю внимание, чтобы не было большой выработки ну и вот таскаем отсюда сюда 35 валик Во. и вот смотрим вот здесь вот ну бензонасос ну да, вот смотрим какая здесь выработка ну такое бывает но в ну бывает. так заверяем люфт и, и видим что здесь ну большой раз зазор надо менять луки. Э, полки будем менять полностью но ну, и в и, и валик уже уже люфт очень большой так ну и для этого еще надо будет вытащить трамблер ну и вытащить оттуда этот самый э, ну я, я блин грибок Вот он, вот он его, видать, за у нас собьется, наверное. Ну, а потом выставим так. Ну, и сразу надо посмотреть на настояние вашего ну, мака. Ну, если там ну, на него выработка, то пока удобно его лучше сразу э, ну, заменить. Вот, ну, вот этот, этот болт военно Ну и можно открутить даже натяжитель, чтобы не мешал. Э, вот здесь во вот всем маслове. Ну, скорее всего, ну, это бежало из-за натяжителя, ну, вот, Лучше его сразу заменить. Натяжитель снял. Вот здесь видно, какой уже стоит удлинитель. Значит, там уже выработка на ну и вот видно, кто-то подматывал, чтобы ну, масло не лежало. Так, теперь откручиваем болт башмака и вытаскиваем его так и смотрим вот, уже видать ну еще какая-то вы... выработка ну не смертельная но лучше его заменить сразу так ну теперь нам осталось э, выбить вот это вот ну здесь все это надо теперь по повы... убирать, повыбирать. и можно будет приступать к сборке. Ну э э э не, здесь, э, ну, пороссенок, ну, то есть не посенок, а, э, ну, в вале 35-й 35, был. Э, ну, первого ремонта. Ну, вот я нашел. Э, ну, номинал. Э, ну, и у меня есть развертка. Сейчас я развертку ее. Разве вот. Разверну, вот. Под этот валик будет нормально ну вот этот валик сюда ну, не идет сейчас ну, немного сниму будет нормально вот так вот разверткой проходим вытаскиваем развертку Ну, там э, ну крышка, но это не сильно страшно, но она, ну, бронзовая и, э, этот, э, ну, останется фильтр здесь, здесь э, ничего страшного такого нету. ну и, и там ее совсем немножко. Ну и вот пробуем новый э, без масла сейчас. Вот, видно, сейчас ну, маленький люфток и есть, но э, -э, зазор и должен э, быть. Ну, если маслом нам мазать, будет как раз хорошо. А, да. а, теперь можно собирать назад. Ну, вытираем здесь по возможности как можно больше стружки вот, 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 этой. ну, смазываем. Валик, ну и ставим его его назад. Вот я воно валиком маслом намазал, ставил, но и люпта... ну, ну совсем нету. Как раз то, что надо легко расчаяться все от руки. Все то, что доктор приписал. А теперь вытираем вот эту пластину. Ну, она стояла вот так вот, Ну, можно ее поставить наоборот. Так, ставим э, шестерню вот эту, ну, чтобы совпало по этому самому, ну и чтобы было натянут на, на цепь вот здесь и здесь вот, башмак, ну что вот тут, и здесь есть, есть тоже Метка вот на маленькой шассане. Ну и, и вот пролив на блоку. Чтобы совпало здесь. Ну и естественно на предвалу и звездочка, чтобы метки совпали. Ну, ну, и так можно себе э, работать чуть-чуть меньше сделать. так вот примерно. Вот. Цепь, конечно, уже растянутая. Почти же цепляется за, за, ту звездочку уже. Так, ну ладно. Он, наша задача заменить э, ну, 35-й валик. Ну, хозяин. ну, э, ну, э, ну, э, ну сказал сделать только это а ну теперь ставим болт назад вот этот ну и загинаем э, э, что топорную пластину закручиваем болт чтобы узик попал здесь тоже там есть это тоже есть где -то... Ну, короче, сейчас АО попало. Ну, так, мы вот сейчас закручиваем то. И... И неудобно из... Ну, короче, снимать делать. Так, после этого, как все там установили, ставим... Ну, это самое, на, с герметиком можем и на место его так, на место поставлю. Ну и теперь откручиваем колпачок, чтобы вышло что-то и натянул и натянул. Так. Что-то не сработает, надо посмотреть. Ну, и не исполнится уже устранили здесь. Там сам, ну, вот цепь натянулась. Ну, и теперь надо сделать, ну, два оборота толенвала и ну, и, и там один оборот на на, на будет. Ну и посмотреть, чтобы совпало по меткам. Ну, вот ну, короче, метка на против это этой, этой самой шпонки здесь. И вот здесь прилив на, на блоке. Ну и там, ну, и, и чтобы совпали метки. Ну, я ключом, кое вернул, ну, метки, э, сок, поле, ну цепь на натянулась у нас, ну и теперь на натяжитель цепи надо затянуть, затягиваем натяжитель цепи, вот так вот. И все вот и здесь вот совпало, ну и здесь тоже вот метка, ну и прилив, здесь тоже совпало, уже у нас ветер, э, ну, следит по меткам, теперь, э, ну теперь, ну, антисиликон, антисиликон, короче, здесь, э, ну, обезжирить. Э, тоже крышку. Здесь ну, убирать, обезжирить. И можно ставить назад. Так, э, ну, заменил новый садник. Ну, вынул крышку. Ну и теперь э, обезжириваем. Здесь. Ну, и, и здесь тоже по кругу. Э, ну, важим он. Ну и выкручиваем назад так, ну, поставил крышку. Шкив. Э, ну, их поверхность ну, надо, э, ну, на герметик посадить. Э, ну и хорошо затянуть. Э, ну, дальше. Дальше ставим радиатор, ставим крышку. Ну, прокладку новую, конечно, желательно. Э, ну, на этом все. Ну, бо, э, руки сильно грязные и ну, раз ну, то вытираешь, что снимаешь, что опять мазут, то опять туда. Ну, в принципе, основные моменты уже ну, это, это, это уже показал. Э, ну, вот здесь хорошо вытираем, чтобы не было. Ну, мазута вот, вот от этого вот белого, ну, золота вот. вот. Э, ну, тоже герметиком. Вот он. Вот. Ну, э, сейчас я соберу все. Здесь уже. Ну, а потом э, тогда тосол заливать э, на, ну, надо снять ну, вот этот тот, тот, вот э, ну шланг из ну где короче топ помпы э, идет вот эта сама э, э, ну, обратка и э, ну чтобы туда -то, вот, э, ну тосол ну короче начало выходить и потом э, ну, ставить э, назад шланг, э, ну, чтобы из э, головки ну, в, э, вышел ну, воздух и, ну, и не было воздушной ну, пробки и в этом самом двигателе. Ну вот, можно на этом все. Ну до новых видеороликов ну, мирного неба Чтобы не было войны, чтобы все жили дружно Ну все, до новых видеороликов работает. И охнет уже. Э, ну, машина на газолине. Интересно, как пальцы.